Так, ребят, вот закончили мы трубу. Идет у нас эта труба на втором этаже. Здесь у нас прочистная. Внутри стоит гильза. Потолки у нас утепляются. Сделали примыкание мембраны. Приклеили все. Вот так все это выглядит. Сверху кирпич еще будем потом обшивать, когда сделают обшивку. Сейчас покажу, что у нас внизу. Так, идем, вот наша большая комната. Вот такая у нас печь. 2,5 метра высотой. Сама печка идет на 2,10. Здесь будет подниматься на 2 кирпича до уровня чистого пола. Литье стоит Этно, панорама. Здесь хлебная камера. 2 задвижки, летний ход и основной. Кирпич КС керамика Кёнигстар. Прочистные у нас эти рубцовские. Так, здесь у нас комната. Здесь мы сделали с витебского кирпича. В той комнате то же самое. Вот такое у нас дело. Сейчас будем топить. Первый розжиг. На улице жара. 7 градусов, наверное. Солнца нету. Вот здесь еще одна прочистная. И витебский кирпич радиусный. Так вот, распалили мы печку. По бокам, кстати, у нас такие вот маленькие выступы. Это вот для палочек. С нержавейки можно положить и готовить что-нибудь. Там противень даже поставить или шампуры. Такой вот небольшой. Дополнение. Хлебная камера у нас работает. Работает сейчас в режиме печи. Задвижка летнего хода закрыта. Зимняя открыта. Вот так.